чистителей и на протяжении 6 лет упорно трудился. Однако его долги постепенно росли, и в итоге он оказался в трудной ситуации с ухудшающей кредитной историей. Но всего одна встреча изменила все. Он нашел возможность, которая полностью перевернула его жизнь. Сегодня господин Чон Док Пил стал Royal Master в компании Atomy и живет совершенно юной жизнью. Как-то, что оказалось невозможным, стало реальностью. Как обычный человек смог выйти на успех? 지금 제가 소개를 받은 거죠? А ответ вы можете найти в ее реальной истории, и, возможно, ваша жизнь тоже может изменить. 안녕하세요, 여러분. 오늘 줌 세미나에 오신 것을 환영합니다. 20살의 전덕필님 정수기 판매 일을 시작해 6년 동안 꾸준히 일해왔습니다. 하지만 빚은 점점 늘어났고 결국 신용 상태고 나빠지는 어려운 상황에 놓이게 되었습니다. 하지만 다 한 번의 만남이 모든 것을 바꿨습니다. 전덕필님은 인생을 완전히 뒤바꿀 수 있는 기회를 발견하게 되었습니다. 현재 전덕필님은 애터미의 로얄 마스터가 되었고 이전과 전혀 다른 삶을 살아가고 있습니다. 불가능해 보였던 일이 어떻게 현실이 되었을까? 평범한 사람이 어떻게 성공의 길로 나아갈 수 있을까요? 그 해답을 그의 실제 이야기 속에서 직접 확인해 보세요. 그리고 당신의 인생도 변화할 수 있습니다. 박수 드립니다. 네, 반갑습니다. 방금 소개받은 롤마스터 정동필입니다. Здравствуйте, рад вас видеть, Royal Master Чон Донг Пиль. 제가 일단 몰랐었는데 우리 최수영 총장님 여기서 뵈니까 너무 반갑습니다. Не знал, что Royal Master Чой Су Йонг здесь также присутствует. Приветствую всех. 그리고 저기 줌 미팅을 초대받았는데 12시에 시작한다고 하셔가지고 깜짝 놀랐어요. Я получил приглашение выступить на сегодняшнем глобальном семинаре, и когда услышал, что он проходит 12 ночи по Корее, я был очень удивлен. 제가 파트너님들이 지금 시차가 1시간밖에 안 나는 나라들에 주로 있다 보니까 이렇게 시간 차이가 많이 안 났었거든요. 근데 오늘 제가 뭐 피곤하고 이런 문제가 아니라 나중에 저도 이제 카자흐나 러시아에 파트너들이 생길 수 있기 때문에 예행 연습이라고 생각하고 흔쾌히 왔습니다. Почему удивился? Потому что большинство моих партнеров находится в странах, где разница скорее где-то час-полтора. Но проблема не в том, что я устаю, нет, это не так. Я думаю, что сегодня это будет для меня такой репетицией на будущее, когда у меня также появятся партнеры со Средней Азии. 그리고 한 가지 다행인 건 제가 처자식이 없어서 새벽 2시에 해도 상관이 없어요. И также для меня абсолютно без разницы, даже если это было бы рано утром. 음. 자, 일단은 제 소개를 좀 드리자면, 아주 기본적인 소개를 드리자면, 저는 지금, 이제, 여기 계신 분들이 쓰시는 나이로 40살이에요. Я немножко представлюсь, мне сейчас 40 лет. 그리고 그 나이법대로 계산하면 제가 30살에 애터미를 시작하게 됐습니다. И о Томе я начал, когда мне было 30 лет. 그리고 사회자님께서 소개하신 대로요, 저는 사실 애터미를 하고 싶은 마음이 1도 없었던 사람 중에 하나예요. И так же, как меня представила наша ведущая, я совершенно не хотел начинать о Томе. 그래서 오늘 제가 드리는 얘기는 뭐 성공자로서 교육을 드리고자 하는 얘기가 전혀 없어요. Поэтому сегодня я не хочу говорить а, с- э, проводить лекцию как обучение об успехе. 어차피 이곳에 들어와 계신 분들도 이 줌 미팅을 놓치지 않고 참여하시고 시스템에 참여하시면 다 스타마스터, 롤마스터, 크라운마스터 되실 거거든요. Так как вы уже участвуете в системе, и если также продолжать участвовать в системе компании, вы можете стать Star, Royal или Crown мастером. 음.
그 길까지 가는데 늘 즐겁지만은 않기 때문에 또 제가 걸어온 과정을 조금 공유를 하면 위로받는 사람도 있지 않을까라는 생각에 오늘 교육이 아닌 저의 얘기를 좀 전해드리도록 할게요. И так как этот путь не всегда легкий, то я хочу сегодня поделиться своим процессом, как это проходило у меня. И надеюсь, для вас это станет утешением, поддержкой. 저는 애터미 사업을 시작하기 전에 아까 표현한 대로 한국에서 가장 브랜드 네이밍이 높은 회사에 정수기 판매 지점을 운영했었어요. И также, как меня представляли, до Atomi я работал в самой известной компании в Корее, которая занимается продажей кулеров для воды. 뭐 단순히 정수기를 팔러 다니는 사람 같았으면 사실 빚을 많이 지고 망할 일은 없었을 건데 그걸 사업으로 진행하다 보니 좀 실패한 사업자가 됐었습니다. Я владел филиалом такого магазина, и, конечно, если был бы просто продавцом, у меня бы не было долгов. Но так как я занимался бизнесом, то у меня появились долги. 저는 개인적으로 어려서부터 이제 너무 가난해서 고생하시는 어머님을 보고 자라다 보니까 제 마음속에 항상 남보다는 잘 살아야겠다라는 마음이 있었던 것 같아요. Так как с детства я видел свою маму, которая очень много работала, и мы жили в бедности, поэтому я всегда думала о том, что мы должны жить успешнее других людей. 그러니까 그런 마음이 늘 있다 보니까 내가 영업 사원으로 활동을 하고 그걸 사업으로 하면 노력하고 시간을 투자한 만큼 남들보다 더 큰 돈을 벌 거라고 믿었기 때문에 그 일을 6년 동안 정말 열심히 했습니다. И занимаясь тем бизнесом, я думал, что буду зарабатывать больше, чем другие люди, поэтому активно взращивал тот бизнес в течение 6 лет. 제가 그 일을 24살에 시작했을 때, 그때 저보다 어린 분이 한 분도 안 계셨었어요. На тот момент, когда я начинала бизнес по продаже кулеров, мне было 24 года, и не было владельцев филиалов моложе, чем я. 그래서 저는 그때 하루에 한 4~5시간씩 자면서 온 동네에 전단지를 뿌리러 다니고, 낮에는 상가를 돌아다니면서 홍보 활동을 굉장히 많이 했었습니다. На тот момент я спал в день всего по 4-5 часов, активно раздавал листовки, вечером ходил по магазинам. 음. 그렇게 그때 시작한 영업 일을 열심히 하다 보니까요. 실제로 한 1년 정도 지나고 나니까 월급 생활하는 친구들보다 3배 내지 4배는 소득이 되더라고요. И таким образом, занимаясь продажами, спустя год я уже начал зарабатывать в 3-4 раза больше, чем зарабатывали мои знакомые, которые работали в найме. 그렇게 성실히 바닥에서 영업사원 생활을 하고 났더니요. 한 3년 정도가 지나니까 본사에서 저한테 지점을 운영해 줬으면 좋겠다라고 제안이 들어왔어요. И спустя 3 года моей активной, усердной работы мне с головного офиса предложили быть владельцем другого филиала. 그래서 저는 고민할 것도 없이 지금 버는 돈보다 영업사원으로 버는 돈보다 영업사원들을 관리하는 지점장이 되면 2배 정도의 소득이 되겠구나. 한 1,500만 원 정도는 돈을 벌 수 있겠구나라는 생각에 흔쾌히 그 제안을 받아들였습니다. И я, конечно, тогда подумал, что таким образом я смогу зарабатывать еще больше, так как я буду не просто сам продавцом, но буду руководить продавцами. И думал, что я смогу зарабатывать где-то 10 000 долларов в месяц. 예, 그렇게 저는 정수기 회사의 이 영업 지점장의 생활이 시작이 되게 되었고 3년 동안 그 지점장 생활을 하게 되었습니다. Таким образом, я начал свою деятельность как руководителя филиала, и так продолжалось в течение 3 лет. 근데 그때 제가 미처 몰랐던 게 있었더라고요.
Но на тот момент было то, чего я не знал. 단순히 물건을 판매하고 계약을 따내러 다닐 땐 내가 시간과 노력을 투자한 만큼의 소득이 주어졌는데 많은 영업사원들을 관리하고 지점의 목표를 채워나가는 경영자의 입장이 되고 봤더니 제가 얼마나 부족한 사람인지를 3년 내내 부딪히면서 깨닫고 있었습니다. Когда я был просто продавцом, то результат зависел только от меня. Насколько я сам активно продаю, настолько и был мой доход. Но когда я стал руководителем филиала, то я уже должен был вести команду, а это оказалось не так просто. И в течение всех этих 3 лет я думал, какой же я неспособный руководитель. 단순히 판매 사원으로 5, 600만 원을 벌 때는 스트레스 없이 내가 얼마든지 노동을 해서 버는 돈이었는데 1,000만 원이 넘는 돈을 벌어 가려니 사람들을 관리하고 매달 주어지는 점의 목표를 채우는 게 너무나 힘든 일이라는 걸 깨닫게 됐어요. И я понял, что когда я работал сам, когда сам лично был только продавцом, я зарабатывал $3000, и мне было спокойно. Но когда я стал руководителем отдела, когда подо мной была команда, то я понял, насколько тяжело зарабатывать эти $10 000 и как тяжело постоянно достигать поставленную месячную цель. 그리고 지금 현재 대부분의 기업들이 그렇듯이 우리 일하는 사람들에게 매달 더 높은 매출을 요구했고 지점장으로서 경영을 하고 있는 저는 그 점의 목표를 채우기 위해서 제 피와 살을 섞어가면서 그 사업을 운영하게 되었어요. И как обычно во многих компаниях, в нашей компании также постоянно ежемесячная цель увеличивалась, и я прилагала абсолютно все усилия, чтобы эту цель достигать. 처음 3년 동안 단순한 영업사원으로 어머님을 모시고 모든 걸 해결하면서 살았던 제가 경영을 해야 되는 중책을 맡고 난 이후부터요. 돈은 많이 버는데 뒤로 사라지는 돈들, 뒤로 투자되는 돈들 때문에 빚이 점점 늘어나기 시작했고 제가 6년 차가 됐을 때 돌아보니 한국 돈으로 2억 정도의 빚이 생겨난 상태더라고요. И на тот момент, когда первые 3 года я спокойно работал, ухаживал за своей мамой, то далее 3 года, когда я работал руководителем отдела, это уже было намного тяжелее. И если я зарабатывал больше, то и денег, которые я вкладывал, тоже было больше. И на 6-й год, когда я задумался об этом, у меня уже на тот момент был долг в 200 миллионов вон, это примерно $144 000. 그 당시에 저희 비슷한 업종의 지점장들은 겉보기에는 예쁜 정장을 차려입고 돈을 많이 버는 사람이라고 알려져 있었지만, 본사가 내려주는 요구 조건을 맞추느라고 모두가 뒤로 좀 힘들고 썩어가는 입장이었던 것 같아요. И я думаю, что и остальные руководители отделов снаружи они казались красивыми, ухоженными, они были всегда в костюме, успешными, но каждому, я думаю, что было тяжело выполнять требования компании. 처음에는요, 서로 이런 얘기를 했어요. 우리가 잘하면 됐을 건데, 능력이 부족하기 때문에 경영을 잘 하지 못해서 돈을 벌지 못하는 거다. 이런 얘기들을 서로 하면서 위안을 처음에는 삼았던 것 같아요. И сначала мы друг друга поддерживали, говоря о том, что мы недостаточные и хорошие руководители, нам не хватает способностей, поэтому нам так тяжело. 그런데 계속 하다 보니까 나중에 어떤 느낌이 드냐면은요. 우리 지점, 그러니까 그 회사에서 일하는 사람들을 회사가 바라보는 시선이 그저 돈을 벌고 매출을 뽑아내는 존재로밖에는 바라보지 않더라고요. Но после я понял то, что компания смотрела на нас только как на
людей, которые приносят деньги. 본사에서는 영업사원들끼리의 불필요한 불법적인 경쟁을 방관한 채로 회사의 매출이 높아지는 것만을 원하고 있었어요. Компания только хотела, чтобы между продавцами была конкуренция, тем самым увеличивая товарооборот. 그때 당시에 같이 옆 지점에서 계셨던 지점장 그 선배님께서 저한테 이런 얘기를 해주셨어요. 한 살이라도 어릴 때 이곳을 떠났으면 좋겠다고요. И на тот момент руководитель центра неподалеку от моего, он сказал, что я желаю тебе как можно быстрее уйти из этой системы. 그 얘기를 듣고 제가 좀 뒤를 돌아보게 됐던 것 같아요. 누구보다 빨리 성장하고 싶고 성공하고 싶어서 열심히 달려오면서 목표를 잡았던 것들이 회사가 우리의 성공보다는 뭔가 매출의 도구로 이용된다는 느낌이 드니까 그때부터 다른 일을 해봐야 되지 않을까라는 생각이 들기 시작했어요. И услышав это, я задумался. Если до этого я стремился к тому, чтобы зарабатывать, быть успешным, богатым, то сейчас, на тот момент я понял, что компания заботится только о своем личном доходе и использует нас, сотрудников, как инструмент для заработка. И я начал искать, думать о других вариантах. 아, 근데 진짜 막막하더라고요. 따로 배운 것도 없었고, 사회생활을 처음 시작한 게 영업이고, 그게 저한테 천직이라고 생각을 했는데, 이 일을 계속 하다가는 우리 부모님도 제대로 모실 수가 없고, 더 힘들어지겠다는 판단이 들어서, 다른 생각을 한다는 것 자체가 너무나 무기력해지더라고요. И на тот момент все равно я испытывал растерянность, так как это моя первая работа. В 24 года я начал заниматься продажами, другим я до этого ничем не занимался и думал, что я буду заниматься этим всю жизнь. Но после, даже думая о чем-то другом, я понимал, что будет трудно ухаживать за родителями и обеспечивать их. 제가 좀 이제 그때 당시가 29살이었던 걸로 기억을 하는데, 제 입장에서는 그 다른 29살처럼 생각을 하고 살 수는 없었어요. 왜냐하면 저희 어머님이 몸이 안 좋은 상태의 지병이 있으셨기 때문에 앞으로 몇 년 후가 되면 병원비가 얼마나 들어갈지 내가 과연 제대로 모실 수 있을지가 불투명한 상태였어요. Мне на тот момент было где-то 29 лет, и я не мог думать так же, как думают другие люди такого же возраста, потому что на тот момент моя мама сильно болела, и я понимала, что через несколько лет оплата за медицину станет еще больше, и я должен буду это все покрывать. 아버님께서 가장의 자리를 일찍 비우셨기 때문에 저는 늘 그 생각에 좀 부담을 느끼고 살고 있었던 것 같아요. Так как отец рано скончался, то я всегда об этом думал, то есть я был главой. 음, 정말 가난하기 때문에 가족들과 찢어져 살아야 된다는 상황이 어떤 건지를 사실 어릴 때부터 많이 겪고 살았었거든요. И я с детства понимала это чувство, когда из-за бедности родителям пришлось расстаться. 그래서 내가 앞으로 어떻게 살아가야 될지, 무슨 일을 해야 될지 너무 복잡해서 그 정수기 회사를 그만두지 못한 상태에서 혼자 낚시터를 자주 찾아다닐 정도로 고민이 너무 많은 때였어요. На тот момент даже было сложно подумать о чем-то другом, кроме продаж, и я, не оставляя ту работу, искал что-то другое. 근데 그러던 때예요. 저희 지금은 스타 마스터이신 제 바로 위에 스폰서인 저희 누나가 어느 날 집에 찾아왔어요. И на тот момент, сейчас уже стар-мастер, моя сестра, она пришла ко мне домой. 저한테 얘기하더라고요. 동필아, 내가 그동안 계속 얘기했던 거 있잖아. 애터미 세미나 좀 한번 가보자. И она мне сказала, я тебе до этого постоянно об этом говорила. Давай пойдем на семинар о Томе.
근데 저는 처음 듣는 얘기였거든요. 근데 누나가 그때 저한테 그러더라고요. 내가 6개월 동안 얘기했잖아. 한번 가보자고. Но мне казалось, что я слышал это впервые, но она мне сказала, что говорила до этого в течение 6 месяцев о том, чтобы вместе пойти на семинар. 사람이 어딘가에 집중이 돼 있고 스트레스를 너무 많이 받다 보니까 누나가 6개월 동안 애터미 한번 알아보러 가보자라고 했던 말이 전혀 안 들리다가 제가 지금 하던 일을 정리하고 새 삶을 살아야겠다는 생각이 드는 그때에 꾸준히 누나가 했던 그 말이 그때 들리더라고요. Так как на тот момент у меня было много стресса, я был полностью в делах, в течение 6 месяцев, когда меня сестра звала на семинар, я просто ее не слышал. Но на тот момент, когда я задумался о том, что мне нужно заняться чем-то другим, я услышал, о чем она мне говорит. 누나한테 물어봤어요. 아, 그래서 애터미가 뭔데? 라고 말했더니 누나가 너가 지금 쓰고 있는 욕실의 치약, 네가 바르고 있는 선크림, 네가 세수할 때 쓰는 폼클렌징 그거 애터미 제품이야 라고 저한테 얘기를 해주더라고요. Я спросила у сестры, что такое Атоми. Она ответила: зубная паста, которой ты пользуешься, солнцезащитный крем, умывашка для лица — это все Атоми. 근데 전혀 관심이 없다 보니까 이게 어느 회사 제품인지 뭔지도 아무것도 몰랐어요. Но так как я со всем этим не интересовался, я не знал, какого бренда эта продукция. 그래서 누나한테 제가 그랬어요. 아니, 뭐, 시간을 내서 가볼 순 있는데 나는 관심이 없는 일이야. 갈지 말지 생각을 좀 해볼게. И я ответил сестре: в принципе, пойти я могу, но этим заниматься я никак не хочу, поэтому я подумаю, сходить или нет. 그랬더니 누나가 준비라도 했다는 듯이 저한테 얘기하더라고요. 너 요즘 담뱃값도 없이 힘들지? 내가 세미나 한번 왔다 가면 10만 원 줄게. И сестра как была готова к этому. Она мне говорит, что сейчас тебе же трудно, ты даже сигареты себе купить не можешь. Если пойдешь со мной на семинар, я тебе дам 100 тысяч вон, примерно $80. 역시 가족은 어디 안 가는 게 제가 한 번도 빚이 늘어났다, 이 일을 못하겠단 말을 단 한 번도 해본 적이 없는데 제 말투와 표정을 보고 지난 몇 개월간 제가 얼마나 힘들었는지를 느끼고 있었던 거예요. Все-таки семья есть семья. Хотя я никому не говорил о том, в какой я ситуации, о том, что у меня есть долги, но сестра, она все понимала, и поняла, что в течение последних нескольких месяцев мне было очень трудно. 근데 실제로요, 누나가 전곡을 찌른 게 제가 그때 숨만 쉬어도 이자가 200만 원 이상 나가다 보니까 정말 담배를 피우고 싶은데 살 돈이 없었어요. И сестра тогда попала прямо в точку. У меня просто со скоростью света росли проценты от долга, и мне действительно было тяжело даже купить сигареты. 그리고 그때 당시에 제가 조금 좋은 차를 할부로 끊어서 타고 있었는데 빚이 늘어나고 소득이 떨어지니까 그 할부금을 갚지 못해서 마침 다음 주에 차를 압류해 갈 예정이었어요. И у меня на тот момент также была машина, которую я взял в кредит, но так как долг растет, а заработок уменьшается, на тот момент, на следующей неделе должен был произойти арест имущества, арест этой машины. 안 그래도 애지중지 타던 차를 잃어버릴 상황이 되니까 이 차를 뺏기기 전에 드라이브라도 한번 다녀와야겠다는 생각이 한 가지가 있었는데 누나가 어딘지 모르는 곳을 가자고 하면서 거기다가 용돈을 10만 원까지 준대요. 그래서 제가 그때 오케이를 했습니다. И так как мою любимую машину уже забирают, я думал, до этого момента нужно на ней куда-нибудь съездить. И как раз сестра меня зовет куда-то, еще и предлагает деньги за это, то я согласился. 그때가 제 기억으로는 이제 여름이 지나고 가을쯤이었던 것 같아요. 그래서 누나랑 약속을 하고 제가 세미나를 참가하게 됐습니다.
На тот момент это была примерно осень. Я согласился на семинар и поехал вместе с сестрой. 그리고 그날 누나가 표를 힘들게 구했으니 집에 가고 싶어도 회장님 강의까지는 꼭 듣고 가라고 저한테 신신당부를 하더라고요. И в день семинара сестра мне говорит, что она с трудом достала эти билеты, поэтому обязательно послушай лекцию председателя и по окончанию только иди домой. 그리고 갔더니 사람이 바글바글한데 다 연세들이 많으셨어요. И на тот момент очень много было людей на семинаре, но все были очень взрослого возраста. 자꾸 어린 사람이 오니까 뭐라도 하나 먹이고 싶어서 손으로 제 입에다가 간식을 자꾸 쑤셔 넣으시더라고요. И так как это все были взрослые люди, я был молод, они все хотели меня накормить и просто запихивали еду в рот. 전혀 관심도 없는데 단순히 시간을 때우고 용돈을 받으러 간 자리였기 때문에 누구랑도 대화하고 싶지 않았고 누구랑도 인사하고 싶지 않았어요. Так как я просто поехал, так как пообещал сестре, и чтобы получить деньги, поэтому я не хотел ни с кем знакомиться и даже здороваться ни с кем. 그렇게 세미나가 시작되고 저는 누나가 마련해준 맨 앞에서 네 번째 줄에 앉게 됐습니다. Семинар начался, и мы сидели в самом впереди на четвертом ряду. 그리고 감사하게도요, 제가 모자를 푹 눌러 쓰고 찢어진 청바지에 반팔티를 입고 갔더니 그 누구도 저한테 신경 써주지 않더라고요. И тогда я был в джинсах, футболке, в кепке, поэтому никто не обращал на меня внимания. 언제라도 화장실 핑계 삼아 도망갈 자세로 제가 앉아서 세미나를 듣게 됐었습니다. И я приготовился слушать семинар с таким настроем, что в любой момент я скажу, что просто хочу в туалет и уйду. 근데요, 그날 그 자리에서 제가 들은 세미나가요, 정말 제 인생을 바꿔줬는데, 그날 감사하게도 회장님이 매일 오시는 때가 아닌데, 제가 간 날 박학일 회장님이 직강을 하러 오셨어요. Но на тот момент этот семинар, он полностью поменял мою жизнь. И если на семинарах тогда председатель не выступал постоянно, но в тот момент, когда я поехал на семинар, выступил именно председатель. 저는 하던 일을 실패해서 마음이 쪼그라들어 있는 입장이었고, 오기 싫은 자리에 와 있다 보니까 세미나 처음에 나오는 환영사를 하시는 분들이 나왔을 때요. 정말 듣기도 싫고 이해도 되지 않았었어요. Так как я был тогда в тяжелой ситуации, я не особо хотел вникать в семинар, и поэтому, когда вышел первый лектор для приветственной речи, я прям очень не хотел слушать. 그런데 그날 회장님께서요, 저의 모든 생각과 태도를 싹 바꿔줄 수 있는 말씀을 제 앞에서 해주셨어요. Но в тот день председатель сказал те слова, которые полностью изменили мои мысли и мое состояние, мое отношение. 모든 사람들은 내 사랑하는 가족들을 위해 최선을 다해 성공하고자 열심히 산다. Он сказал, что все люди живут активно, усердно для того, чтобы обеспечить своих близких людей. 하지만 모두가 성공해서 가족을 지키는 건 아니다. Но при этом не все добиваются успеха и могут обеспечивать семью. 대부분은 그게 능력의 문제일 수 있겠지만 어쩌면 그럴 만한 도구를 만나지 못해서일 수도 있다. И председатель сказал, что, может быть, это зависит от способностей, но в большинстве случаев это зависит от того, что человек не встретил правильного инструмента. 그러고 나서 하시는 얘기가 애터미는 당신이 원한다면 부족한 능력일지라도 성공할 수 있도록 도구를 만들어 두었으니 하고 안 하고는 당신 선택이다. 이렇게 정확하게 말씀하셨어요. И председатель в тот день сказал, если вы
захотите. Даже если у вас будет недостаточно способностей, Atomi — это тот инструмент, который поможет вам стать успешным. 그 말이 제게는 어떻게 들렸었냐면은 그 전에 정수기 사업을 할 때는요, 열심히 뛰어서 매출을 많이 올리고, 회사에 기여를 해서 많은 돈을 벌어가세요. 이렇게만 얘기를 듣고 살았는데, 회장님이 하시는 얘기는요, 당신이 성공을 원하거든 이 도구를 파고 들어라. 얼마든지 성공할 수 있다. 하지만 소비자로서 만족하면 소비만 해도 괜찮다. 이런 식으로 얘기를 하시는 걸로 들렸어요. И как я услышал те слова на тот момент, когда я продавал кулеры в течение всех 6 лет, я слышал от компании только то, что нужно много работать, увеличивать товарооборот, приносить вклад в компанию. Но на семинаре от председателя я услышал то, что если мы захотим стать успешными, то мы можем использовать этот инструмент Atomi. Но при этом, если вы не хотите заниматься бизнесом, вы можете быть просто потребителями. 그 말을 쓰는데요. 제가 조금 어린 나이부터 아버님이 안 계시다 보니까, 어, 어른 남자의 뒷모습을 보고 자라질 못했어요. 근데 회장님이 어떤 뭐 돈이 어쩌고 이런 얘기를 하시는 게 아니라 가족과 성공에 대해서 말씀하시는 모습을 보고 제가요, 머리로 뛴 게 아니라 가슴이 뛰기 시작했어요. И так как я с раннего детства рос без отца, у меня не было примера взрослого мужчины, человека, вот, которого я могу брать пример. Но тогда, увидев председателя, он не говорил просто о деньгах, он говорил об успехе, о близких, о семье. И тогда мое сердце забилось быстрее. 6년 동안 최선을 다했던 일이 결국 물거품이 되고 빚만 있는 상태에서 저는 그때 속으로요. 영업이든 사업이든 나는 능력이 안 되기 때문에 장기적으로 돈을 벌 수 없기 때문에 하면 안 된다. 그냥 작은 일이라도 꾸준히 할 수 있는 걸 찾자라는 생각이 강했었는데 회장님의 말씀을 듣고 가슴이 뛰다 보니까요. 제가 너무 혼란스러웠어요. И так как на тот момент я уже понял, что продажами кулеров много не заработать, в том бизнесе у меня просто выросли долги, все это оказалось просто красивой оболочкой, и я думал, что я найду что-то стабильное. Но когда я услышал председателя, мое сердце загорелось, то я растерялся. 제가 그때 정말 머리가 얼마나 복잡했냐면은요. 제가 세미나를 왜 갔죠? 10만 원 용돈 받으러 갔었죠? И насколько я тогда был растерян, почему я пошел на семинар? Для того, чтобы получить деньги. 뭔가 마음적으로 애터미가 와닿다 보니까 가슴이 뛰고 머리가 복잡해져 가지고요. 그 10만 원 받는 걸 깜빡하고 집에 갔어요. Так как я очень загорелся на семинаре, я был растерян, задумчив, меня окутали эти мысли, то я уехал домой и забыл даже про эти деньги. 10만 원을 받기 위해 세미나에 참석했던 제가 마음속에 희망이 들어가 오면서 가슴이 뛰기 시작하니까요. 다른 게 아무것도 안 보이더라고요. Я на тот момент, который поехал на семинар только для того, чтобы получить деньги, но на семинаре я обрел надежду и уже о другом ни о чем думать не мог. 그러고 나서 제가 언제 정신 차리고 누나한테 물어봤냐면은 그로부터 5년 후에 제가 리더스 클럽에 입성했을 때 그때 10만 원이 기억이 나서 누나한테 물어봤어요. И когда я вспомнил об этих деньгах, только спустя 5 лет, когда я входил в лидерский клуб, я вспомнил о тех деньгах и спросил у сестры. 그랬더니 누나가요. 야, 나는 약속을 지켰어. 네가 말을 안 한 거야. 그래가지고 제가 계좌를 뒤져봤더니 그때 당시에 신용불량자로 애터미를 시작하다 보니까 제 모든 계좌가 압류가 된 상태여가지고 돈이 오가는 걸 제가 몰랐어요. 그래서 누나가 그 당시에 10만 원을 용돈을 넣어놨었더라고요.
Но сестра мне ответила, что она мне их отдала. На тот момент, так как у меня было много долгов, то у меня произошел арест имущества. Заблокировали все счета, и я не мог их проверять. Но потом проверила, и оказалось, что тогда сестра все-таки эти деньги перевела. 그렇게 집에 돌아가서요. 저는 너무나 많은 생각을 했어요. 지금 숨만 쉬어도 이자가 나가는 상황에서 내가 비전은 받는데 우리 어머니 생활비는 어떻게 할 것이며 빚은 어떻게 해야 되나. 애터미는 분명히 비전이 있고 희망이 있는 일인데 머리가 너무 복잡했었어. На тот момент у меня было очень много мыслей в голове. Я увидел видение бизнеса Атоми. Я обрел надежду, но я также переживал о том, как я буду обеспечивать мою маму, как я буду покрывать долги. 근데 제가 정말 애터미를 하루 운명이었었나 봐요. 그 다음 주에 어머니 지병 때문에 저는 한 달에 한 번씩 꾸준히 대학병원에 들르고 있었는데 그 교수님이 저한테 중요한 얘기를 해주시더라고요. И все-таки встреча Атоми для меня была судьбой, потому что тогда, спустя неделю, моя мама, она раз в месяц посещала университетскую больницу, и тогда мне врач сказал: 저희 어머니께서 20대 때 발생된 질병을 꾸준히 안고 계셨는데 그 당시 제가 애터미를 고민할 당시 한 짧게는 5년에서 길게는 10년 후면 어머님의 신장 기능이 사라질 수도 있다라고 교수님이 말씀하시더라고요. И тогда профессор, врач, он сказал, что та болезнь, которая была у моей мамы с 20 лет, а, она через 5-10 лет почки совершенно перестанут работать. И еще раз напомню, это был в тот момент, когда я думал о бизнесе Атоме. 그때 정신이 번쩍 들었어요. 내가 만일 성공할 수 있는 애텀이란 도구를 선택하지 않고 다른 일을 선택해서 시간을 보낸다면 어머님이 더 몸이 안 좋아지시고 치료를 더 많이 받아야 될 시기에 과연 내가 이걸 서포트할 수 있을까? 도울 수 있을까? 이 현실적인 고민을 하게 된 거예요. И на тот момент я как будто пришел в себя. Я задумался, если я буду заниматься просто стабильной работой, через 5-10 лет, когда маме станет еще хуже, смогу ли я предоставить, оплатить ей лечение и обеспечивать ее? 그렇게 실제로 제 고민이 첫 세미나를 다녀오고 약 6개월간 이어졌어요. И на тот момент мои сомнения, беспокойства после посещения семинара продолжались в течение 6 месяцев. 그러다가요, 제가 결단을 내렸어요. 제가 지금 가지고 있는 빚을 다른 일을 조금씩 해가지고 갚으면서 살자니 제 스스로 가정을 꾸리는 건 말도 안 되고 몸이 더 안 좋아지는 어머니를 모실 수 없겠다는 판단이 들어서 애터미를 꼭 해야겠다라는 결단을 하게 됐어요. И я тогда принял решение, что я буду также подрабатывать в другом месте и закрывать свои долги. О своей собственной семье, о создании семьи я, конечно, и не думал, и решил начать бизнес от доме. 이런 생각이었던 것 같아요. 지금 당장 한 발만 앞을 내다보고 살면 살아는 지는데 뒤에 희망이 전혀 없다는 생각이 들었어요. И я на тот момент думал о том, что шаг за шагом выживать, жить я смогу, но у меня не было надежды на будущее. 그래서 제가 어머니한테요, 내가 이만저만해서 세미나를 갔다 오게 됐고, 지난 몇 개월간을 알아보니 애터미가 너무 좋은 기업이고, 나처럼 부족한 사람도 성공할 수 있다는 확신이 들어, 엄마. 내가 애터미를 해야겠어라고 어머니한테 고백을 했어요. И я сказал моей маме о том, что я недавно был на семинаре о Томе. Я увидел видение бизнеса и понял, что даже такой недостаточно способный человек, как я, сможет добиться успеха. 그때 저희 어머니 반응이 어땠을까요?
И как 반응이 думаете, 좋았을 거다, 동그라미, 반응이 안 좋았을 거다, X. какая реакция была у моей мамы на тот момент? Если вы думаете, что реакция была хорошей, покажите, пожалуйста, круг руками. Если думаете, что реакция была плохой, то крест. 어, 동그라미로 해주시면 저희 어머니를 높이 평가하시는 거고요. 저희 어머니는 결사 반대하셨어요. Те, кто показал кружочки, вы очень высоко оценили мою маму. Она была абсолютно против. 왜냐하면 한국에서는 30살인 젊은 남자가 이제 앞으로 결혼도 해야 되고 가정을 꾸려야 되는 이 남자가 네트워크 마케팅 사업을 업으로 삼아서 시작한다는 것 자체가요. 어찌 보면 모두의 질타를 받을 수도 있는 일이었어요. Потому что, особенно в Корее, если взять 30-летних мужчин, то это время, когда люди создают свои семьи, выстраивают карьеру, но вдруг в таком возрасте начать бизнес атоми, сетевого маркетинга, и еще и как основной вид деятельности, то это, конечно, получает огромную критику. 며칠을 설명을 드리는데 전혀 알아들으려고 하지 않으시고 무작정 하면 안 된다라고 반대를 하시니까 억울해 죽겠더라고요. В течение несколько дней я объяснял моей маме, но она ни в какую не хотела понимать и слушать. И, конечно, я тогда чувствовал несправедливость. 그래서 제가요, 또 한 번 결단의 칼날을 빼들었어요. И я принял еще одно твердое решение. 엄마를 이해시키고 시작할 시간이 없었기 때문에 어머니한테 통보하기로 했어요. Я принял решение о том, что дать понять маме у меня нету времени. Я просто поставлю перед фактом. 어머니한테 얘기했어요. 엄마, 하지 말라고 말리는 이유는 내가 충분히 알겠는데, 나 이 일로 반드시 성공할 수 있어. 그리고 나는 이 일이 아니면 엄마가 더 아파지고 연세가 드시면 내가 엄마를 모실 수가 없을 것 같아. 난 엄마를 지키기 위해 하는 선택이야 라고 정확히 말씀을 드렸어요. Я сказал маме о том, что я понимаю, почему ты против, но я обязательно добьюсь успеха в Атоме, и этому бизнесу я смогу позже, когда станет еще труднее, ухаживать и также оплачивать лечение. То есть я обязательно а, обеспечу тебя в старости. 사실 다른 나라들은 네트워크 마케팅에 대한 이미지가 좋은 곳도 있고 나쁜 곳도 있고 다를 수 있는데 제가 처음 시작할 때 어머님이 그만큼 안 좋은 이미지로 바라보셨고 이제 괜한 시간을 허비하는 일이라고 생각을 하셨던 것 같아요. Думаю, в разных странах сетевому маркетингу относятся по-разному, где-то нормально, где-то очень плохо. Но я думаю, вы понимаете, насколько моя мама к этому плохо относилась и думала, что это просто пустая трата времени. 근데 중요한 건 뭐죠? 애터미를 직접 들은 건 제 귀고요. 제가 알아봤고 제가 맞다라고 판단을 했다면 애터미를 모르는 사람의 얘기보다는 나의 판단을 믿는 게 정확하다라는 생각을 했어요. Но что самое главное, я лично услышал об Атоме, я увидел видение бизнеса и стал уверен в компании. Поэтому я был уверен, больше придерживался своей мысли и своего мнения, чем мнения людей, которых я не знаю. 그때 어머니가요, 제 눈빛을 보고 네가 그렇게 해야 되면 어쩔 수 없이라고 말씀하시면서 굉장히 많이 우셨거든요. 근데 그때는 제가 그 눈물의 의미도 물을 생각이 없었어요. И тогда мама увидела мой настрой,
мой огонь в глазах, она сказала: ну, раз ты хочешь этим заниматься, то я ничего сделать не могу. И очень много плакала. Но я на тот момент даже не хотел спрашивать причин ее слез. 나중에요, 제가 샤론 로즈 마스터에 승급을 하고 본사에서 보내주는 다낭 여행을 저희 어머니랑 단둘이 갔거든요. 그때 제가요, 용기 내서 어머니한테 왜 그때 나 애터미하라고 허락해 놓고 왜 이렇게 울었냐를 한번 물어본 적이 있었어요. И тогда, после какого-то времени, я стал мастером Шаронской розы, и в путешествие подарок от компании я поехал вместе с мамой. Я тогда набрался смелости и спросил, почему же она мне разрешила вести бизнес Атоми, но при этом так много плакала. 근데 어머니가 저한테 그때 했던 얘기가요. 저는 지금도 가슴이 저려요. 뭐라고 하셨냐면은 부모가 풍족하게 살질 못해서, 잘 살아오지 못해서 자식이 이것저것 하면서 너무 고생하는 것 같아서 그 모습을 보는 게 너무 가슴이 아프셨다고 하시더라고요. И на тот момент слова матери, они до сих пор а, заставляют меня прослезиться. Мама тогда ответила, что а, родители, то есть как родитель, который ничего не имеет, и смотря на ребенка, который должен заниматься разной трудной работой, то у нее за это очень сильно болело сердце. 그때 그 여행지에서요, 제가 농담 반 진담 반으로 엄마를 엄청 혼내켰어요. И в том путешествии, и наполовину в шутку, наполовину в правду, я очень ругал маму. 저희 아버지가 일찍 떠나고 나서 저랑 누나를 어머니가 생전 살아보지도 않은 동네에 가서 하루하루 식당 가서 설거지해서 벌어온 돈으로 우리를 키우셨거든요. 그때 저는요, 우리 어머니가 젊은 나이에 우리를 두고 떠나지 않은 것만도 정말 감사하는 입장이었어요. 그런데 어머니는 오히려 해준 게 없다고 자식한테 너무 미안해 하시더라고요. Потому что очень рано ушел из нашей жизни и семьи наш отец, поэтому мама на тот момент также она была молодая, у нее было два ребенка, она переехала в абсолютно незнакомый район и каждый день мыла посуду в кафе, и не оставила нас, но при этом вкладывала все силы, чтобы нас обеспечить и вырастить. Но при этом мама моя говорила на тот момент, что я ничего не сделала для детей. 그리고 그때요, 서로 이런 얘기를 하고 여행이 마무리가 됐던 것 같아요. 엄마, 앞으로 나한테 미안할 필요도 없고, 나도 엄마한테 미안해하지 않을게. 왜냐? 내가 앞으로 일하지 않으셔도 살아가는데 전혀 지장 없이 모실 거니까. 이렇게 얘기하고 다음날 한국으로 돌아왔던 것 같아요. И чем закончилось наше путешествие? Тем, что я сказал маме, что не нужно винить себя, испытывать вину перед нами, перед детьми. Я тоже не буду испытывать вину, так как я буду полностью обеспечивать тебя в будущем. 그거는 이제 샤론호즈 마스터 승급했을 때 일화를 잠깐 말씀드린 거고요. 제가 그렇게 어머니한테 얘기하고 결단하고 사업을 시작했는데, 사실은 가진 게 너무 없다 보니까요. 조금 골치 아픈 일이 많았던 것 같아요. Это было на тот момент, когда я стал мастером Шаронской розы. И на самом деле, так как у меня ничего не было, было очень много трудностей. 사실은 제가 그 당시에 제가 샘플로 발라볼 만한 걸 살 돈도 없었어요. На тот момент у меня не было даже денег купить продукцию для того, чтобы показывать другим людям. 그래서 원래 누나네 집을 잘 안 가는데 제가 누나네 집을 슬쩍 가가지고요. 얘기하는 척 하면서 누나가 쓰고 있는 걸 훔쳐왔어요. И обычно я не часто ходил домой к моей сестре, но стал чаще заходить, смотреть, чем она пользуется, и понемногу брать у нее продукцию. 그래서 누나네 집에서 가져온 선크림, 바디로션, 필링 젤을요. 전단지 들고 그거 제품에 싸가지고요.
눈에 보이는 모든 곳에 들어갔어요. И тогда, взяв у сестры солнцезащитный крем, лосьон для тела, пилинг-гель и листовки, я начал ходить по всевозможным местам, которые вижу. 그렇게요. 정말 잠들자 가면서 3개월을 열심히 움직였더니요. 좌우에 함께 세미나를 참석하시는 분들이 한 7분 정도가 되셨더라고요. И на тот момент, спустя 3 месяца такой активной работы, я меньше спал, больше уделял времени бизнесу Atomi, и то на семинар со мной слева и справа начали вместе ходить где-то 7 человек. 그러고 나서 그분들이 세미나에 같이 참석하면서 조금씩 배워가시다 보니까요. 함께 움직이다 보니까 시너지가 나가지고 제가 이 사업을 시작하고 11개월 차, 10개월 차쯤에 이제 오토 판매사가 자연스럽게 돌아가졌던 것 같아요. И так как эти люди также обучались на семинаре, вместе у нас происходила синергия, мы объединялись, и на тот момент, где-то спустя 10 или 12 месяцев после начала бизнеса Atomi, я стала автомастером. 그 당시에 제가 생각해도 밥도 한 끼 못 사고 커피도 한 잔 못 사는 저를 어떻게 믿고 따라올 수 있었는지 제가 나중에 파트너들한테 물어봤었어요. И тогда, уже спустя время, я спросила у своих партнеров, как вы мне поверили, доверились, пошли за мной, если на тот момент я даже не мог купить кофе или обед. 그랬더니 그분들이 하시는 얘기가 너무 한다고 열심히는 움직이는데 잘 안 될 것 같아서 불쌍해서 같이 세미나 따라오다 보니까 비전을 보게 돼서 같이 하셨다고 하시더라고요. И что мне тогда ответил партнер? Что ему было меня жалко, что в этом бизнесе я не преуспею, поэтому он просто со мной ходил на семинары и так спустя время увидел бизнес, видение бизнеса. 아들 같은 사람이 일주일에 두세 번을 찾아가서 이것도 발라봐주고 저것도 발라봐주고 좋냐고 물어보고 맨날 세미나 같이 가자고 하고 하다 보니까요. 정말 제가 안쓰럽고 도와주고 싶은 마음에 한 발씩 내딘 그분들이요. 지금의 제 파트너가 되신 거예요. И те люди, которые тогда относились ко мне как к сыну, жалели меня, так как я каждую неделю к ним ходил, показывал продукты, спрашивал, все ли им нравится. Они меня жалели, поэтому ходили со мной на семинары, но сейчас они являются моими партнерами. 그때 처음 오토 판매사가 됐을 때요. 제가 처음 세미나에 가서 회장님이 하셨던 얘기가 갑자기 불현듯 떠올랐어요. И тогда, спустя время, я вспомнил слова, которые услышал на семинаре, в тот момент, когда я стал автомастером продаж. 애텀이란 도구는 설령 능력이 부족할지라도 믿고 성실히 꾸준히 하면 성공할 수 있게 만들어 놨다. 그 말이요. 실제로 오토 판매사가 되고 나니까 너무나 가슴에 더 크게 와닿더라고요. Тогда слова председателя, которые он сказал, что даже если у вас недостаточно каких-то навыков, но если вы будете усердно, постоянно взращивать бизнес Atomi, верить в это, то вы сможете добиться успеха. И тогда, став автомастером продаж, я еще больше понял значение этих слов. 그리고 그 과정을 조금 설명드리자면 저는 처음에 시작했을 때 명단을 좌우로 똑같이 풀긴 했지만 사람이 오른쪽에 먼저 나왔어요. И немножечко расскажу об этом процессе. Я старался одинаково взращивать левую и правую ветку, но справа у меня партнер вышел быстрее. 제가 소비자들이 사주는 포인트로 일주일에 6만 원 정도 받고 있을 때 오른쪽에 먼저 나온 파트너가 일주일에 12만 원에서 18만 원 정도 받을 수 있게 지속적으로 후원을 했어요.
На тот момент, когда еженедельно я закрывал по одному шагу, справа у меня появился партнер, который начал справа закрывать по примерно два шага. 그렇게 되다 보니까 저는 수당을 적게 받았지만 오른쪽에 먼저 나온 파트너가 한 달에 최소 50에서 100만 원 정도 돈이 돌아가니까요. 사람들이 더 많이 모이기 시작하더라고요. И на тот момент, несмотря на то, что я зарабатывал меньше, чем мой партнер справа, но так как он уже начинал активно зарабатывать где-то от 500 тысяч до 1 миллиона вон, примерно 500 тысяч долларов, то люди стали еще активнее присоединяться. 그러고 나서 좌측은 제가 언제부터 집중을 했냐면 고분이 수당이 조금 꾸준히 들어오는 게 안정화가 된 상태에서 이제 시스템에 참석하는 게 이분이 익숙해지고 나서 제가 이제 좌측에 시간을 쓰기 시작했어요. И когда я начал активно уделять время своей левой ветке, когда партнер справа начал уже зарабатывать постоянно и полностью пришел в систему. 많은 사람들이 눈에 보이는 물건을 전달을 하다 보니까 내가 얼마의 PV를 팔아내냐에 집중하는 분들이 계신데 저희는 철저히 사람을 모으는 팀의 육성 사업이라는 걸 아셔야 할 것 같아요. И я думаю, что есть также люди, которые сосредотачиваются на продажах продукции, видят, сколько баллов товарооборот проходит и делают акцент на это. Но наш бизнес заключается в том, чтобы приглашать людей и выстраивать систему, команду из людей. 먼저 집중할 곳에 시스템이 돌아가도록 만들어 놓은 상태에서 반대편을 갔더니요. 그러니까 두 배의 속도로 반대쪽을 만들 수가 있었어요. И так как я сосредоточился сначала на одной стороне, полностью там создалась система, и после этого я перешел на взращивание второй ветки, то вторая ветка у меня увеличилась в 2 раза быстрее. 이 부족한 시간에 제가 왜 이 부분을 말씀드리냐 하면은요. 회장님이 늘 하시다시피 저희는 두 줄 육성 사업인데 정말 많은 사업자들이 내가 잡고 있는 한쪽 줄마저 안 된다라는 자괴감에 빠져 있는 모습을 정말 많이 봐요. Почему я об этом сегодня говорю? Потому что существует очень много бизнес-партнеров, которые начинают винить себя, корить себя за то, что они не могут, у них не получается выстраивать две ветки. 근데 저는 이거는 오늘은 제 시간이니까 건방지게 감히 정확히 말씀드릴 수 있는 건 우리 사업은 한 줄을 키우는 사업도 아니고 두 줄을 키우는 사업도 아니에요. Но так как сегодня лекцию провожу я с уверенностью могу вам сейчас сказать, что наш бизнес это не выстраивание одной ветки, не выстраивание двух веток. 어느 한쪽에 편견을 가지지 ма시고 먼저 돈이 되는 파트너들을 만들면 내 모든 일이 다 잘 풀린다라고 생각을 하셨으면 좋겠어요. Не задумывайтесь о ветках, сосредоточьтесь на партнере, который зарабатывает. И если вы сделаете так, чтобы его доход был постоянным, то вы будете добиваться идти дальше к успеху. 제가 어디 가서 이런 얘기를 드리면 거지 같은 사업자들이 거봐, 스폰서 너 나 돈 되게 해줘야 돼라고 잘못 알아듣는 경우들이 있어. И иногда, когда я об этом говорю, некоторые партнеры принимают эту информацию по-другому и говорят своим спонсорам: смотри, спонсор должен сделать так, чтобы партнер начал зарабатывать деньги. 그게 아니고 내가 성공하려면 내 좌측에 있던 우측에 있던지 간에 누군가들이 수당이 지속적으로 들어오는 시스템이 되어야지만 내가 더 큰 돈을 벌 수 있다.
요렇게만 해석을 하시면 돼요. Но это не совсем так. Как, как нужно принимать эту информацию? Для того, чтобы мне добиться успеха, я помогаю своим партнерам, будь они на левой или на правой ветке, получать выплаты, получать постоянные выплаты. И тогда, когда они начнут зарабатывать, мой заработок будет увеличиваться. 그렇게 제가 오토 판매사가 될 때쯤에요. 너무나도 활동을 하고 싶은데 애기 봐줄 사람이 전혀 없어서 애를 업고 있던 저희 누나가 이제 나왔어요. 저희 스폰서가 사업을 하러. 네, 누나가요? 친누나가 네, 스폰서인데 제가 네네. 오토가 되고 나니까 그 뒤에 사업을 하러 나왔다고. М. И на тот момент, когда я стал уже автомастером продаж, моя сестра, она начала активно, то есть приняла активное участие в бизнесе. 어느 날 저희 누나가 나와서 몇 개월 있다 물어보더라고. 동필아, 그래도 내가 스폰서인데 너를 도와줘야 되지 않겠니? 물어보더라고요. И как-то сестра спросила у меня, я все-таки твой спонсор, должна ли я помогать тебе? 그래서 제가 얘기했어요. 누나 미안한데 너나 오토해. на는 알아서 먹고 살 테니까. И я тогда ответила своей сестре, сестра, извини, но сама помогай себе, сама зарабатывай, становись автомастером продаж, и я справлюсь сам. 이 얘기는 또 왜 드리냐면은요. 이 사업을 할 때 가장 방해가 되는 것 중에 하나가 스폰서라는 존재예요. 가장 큰 도움이 되기도 하지만 우리에게 가장 큰 방해가 되는 게 스폰서예요. Почему я так ответил? Потому что в нашем бизнесе самое большое препятствие это на самом деле наш спонсор. Это самая большая помощь, но также и самая большая помеха. 스폰서가 가장 도움이 되는 케이스는 뭐냐? 내가 부족하기 때문에 스폰서의 경험과 가치관을 계속 배우고 소통을 하고 있다면 스폰서가 정말 중요한 입장이 되는 거예요. Какой момент спонсор является самой большой помощью? Это тогда, когда мне чего-то недостаточно, и я перенимаю это у спонсора, его опыт, его видение, и постоянно с ним общаюсь. В такой ситуации спонсор это будет самой большой помощью. 근데 만약에 스폰서라는 존재가 있어서 내가 자꾸 마음이 의지가 되고 뭔가 해줬으면 좋겠고 스폰서가 어떻게 했으면 좋겠다라는 마음이 드시는 분이 있다면 그분에게는 스폰서가 독약인 거예요. Но если человек начинает думать так, что спонсор мне должен помогать, спонсор мне что-то должен, слишком полагаться на спонсора, то тогда спонсор становится помехой. 그래서 제가 아까 그 얘기를 드린 거예요. 나를 기준으로 내 파트너가 작은 수당이라도 꾸준히 들어오는 걸 만들어가는 일을 하시라고서. Именно поэтому я так ранее говорил, что наша цель это чтобы партнеры внизу начали зарабатывать деньги. 그리고 제가 처음 시작할 때는요, 저희 스폰서님들이 옛날 다단계를 오래 했던 분들이셨어요. И на тот момент, когда я только начал вести бизнес Atomi, мои спонсора это были те люди, которые до Atomi были очень долгое время в других сетевых компаниях. 그래서 어느 날 세미나를 갔더니, 저를 제일 많이 도와주는 스폰서님이 울고 계시더라고. И как-то я поехал на семинар, и спонсор, который больше всех мне помогал, она плакала. 그 이유를 나중에 다른 사람을 통해 들었어요. 그 이유가 뭐였냐면은 그 오래전에 있던 스폰서가 제 스폰서한테 가서 동필이가 저렇게 열심히 뛰어서 오른쪽에 매출이 커졌는데 너는 제 좌측 안 해주고 뭐 했냐라고 한마디 하고 갔대요.
И я тогда узнал причину ее слез через другого человека. Оказывается, ее спонсор, которого она давно знала, он ей сказал, что вот Тонгпиль, он на моей правой стороне активно поднимает товарооборот, а что делаешь ты на противоположной ветке? 그래서 그때요, 울면서 눈물을 닦는 스폰서한테 제가 했던 말이 있어요. 스폰서님, 아니, 먼저 시작한 사람이 아직 사람이 많겠어요? 이제 시작한 놈이 사람이 많겠어요? И я тогда ответил моему спонсору, которая плакала, так, что спонсор, у кого больше людей? У человека, который уже давно в этом бизнесе или который только-только пришел в этот бизнес? 저한테 도움을 주기 위해 가입도 시키고 포인트도 넣으려고 노력하시는 그것만도 너무 감사해요. 그런데 팀이 생겨나고 사람이 계속 와주는 건 인연이 닿아야 되는 문제지 서로 스트레스 받고 어거지로 되는 문제는 아니잖아요. Я сказал, что, конечно, я очень благодарен за то, что вы вниз также а, зарегистрируете людей, добавляете баллы, но общение с людьми, встреча партнеров — это судьба, это момент, и от этого не нужно сильно переживать или получать стресс. 아, 통역을 끼지 않았으면 지금 한 시간에 다 끝났을 얘기인데 아직 할 게 80%는 남았는데 아쉽지만 어쨌든 저는 그렇게 시작해가지고 5년 반차가 됐을 때요. 제가 가지고 있던 모든 빚을 청산했어요. Сегодня, конечно, так как из-за того, что присутствует перевод, я не могу вам все рассказать за этот час, но где-то 80% я вам рассказал, очень жалко, но тем не менее. Что я хочу сказать, что спустя 5,5 года я полностью закрыл свои долги. 그래서 약 5년 전에 실제로 신불자를 벗어나고 그때 이제 신용카드를 처음 발급을 받아봤던 것 같아요. И где-то 5 лет назад я уже избавился от своих долгов и смог открыть кредитную карту. 저는 이 시간에 무엇을 전달드리고 싶었냐면은요. 정말 사실은 다른 사업을 하면서 능력이 부족해서 망했고, 이걸 시작할 때 남들만큼 가지고 있진 못했지만, 그냥 심보 하나 잘 쓰면 성공이 쉽다라는 얘기를 드리고 싶었던 거예요. 심보가 통역이 되나요? Да. И что я хочу сказать, что несмотря на то, что у меня было недостаточно навыков, я не смог добиться успеха в другом бизнесе, но суть в том, что если встретить правильный инструмент, то это возможно. 저는 지금도요, 파트너들과 매 주마다 거의 주에 2번씩은요, 가까운 본부장님들과 국장님들과 모여가지고 늘 이런 얘기를 해요. 우리가 어쨌든 성공하려고 시작한 애텀인데, 빨리빨리 가려고 노력하는 거 좋다. 하지만, 마음 잘못돼서 가면 많이 만들어놔도 무너질 수 있다. 적어도 마음은 제대로 가져가자라는 미팅을 지금도 늘 항상 하고 있습니다. И также мы с моей командой собираемся примерно 2 раза в неделю, где присутствуют мастера Шаронской розы, стар-мастера. И мы еще раз напоминаем друг другу о том, что, конечно, это хорошо быстрее двигаться к успеху, но при этом, если мы будем неправильно мыслить, то даже если мы построим систему, она разрушится. Поэтому всегда мыслить, думать в правильном направлении. 최수영 총장님 팀이 그럴 일은 전혀 없겠지만, 혹시나 여기 와 계신 분들 중에요, 나의 집착과 시선이 혹시나 스폰서한테 가 있거든, 어서 반성하시고, 내 파트너 얼마 받고 있는지 그거 바라보시기를 진심으로 부탁드릴게요.
Я уверен, что в команде Royal мастера Че Суёнг такого нету, но все равно хочу вам напомнить, если сейчас вы слишком одержимы мыслью о помощи спонсора, слишком много об этом думаете, то перестаньте об этом так думать и направьте ваш взгляд на ваших партнеров и задумайтесь, сколько зарабатывают ваши партнеры. 각자가 이게 되면 화날 일이 없고요. 미안한 마음이 커져요. И если каждый будет думать в таком направлении, то у нас не будет повода злиться. Наоборот, мы будем чувствовать вину. 미안한 마음을 가지고 사업하는 사람들은요, 다른 사람들과 감정 때문에 싸울 일이 없어지더라고요. И люди, которые имеют такое чувство вины и ведут бизнес, то в этом процессе не возникает ссор на эмоциях. 음. 그리고 저는 요즘 이제 애터미의 저의 선배님들, 리더님들을 보면서 가장 크게 느끼는 게요. 행동하지 않고 성장하신 분들의 형태가 어떤지 요즘 참 많이 보고 있습니다. И сейчас, на что я часто обращаю внимание, смотря на людей, которые пришли в бизнес раньше меня, на лидеров, как они выглядят, какая их ситуация сейчас, если не действовать. 제가 부족하지만 연세가 저보다 훨씬 많은 분들과 이 사업을 지금까지 해올 수 있었던 이유는 제가 처음부터 제품을 들고 전단지를 들고 현장에 있었기 때문에 미팅을 할 수가 있었어요. И почему я мог консультировать людей, которые и сейчас, несмотря на то, что они старше меня, но при этом активно взращивают бизнес, это то, что тогда я постоянно был активен, я постоянно что-то делал, я брал продукцию, брал листовки, ходил, раздавал. 근데 가끔 설명을 잘하고 사람을 잘 끌어모으는 사람들이 그 과정을 건너뛰는 분들이 많으세요. Но иногда бывает, что люди, которые умеют хорошо преподносить информацию, хорошо говорить, они этот процесс пропускают. 서로가 그냥 좋게 좋게 잘 풀어질 때는 상관이 없어요. 그런데 언제 티가 나느냐? 조직이 작은 어려움들에 부딪혀 나갈 때 그 힘이 그때 티가 많이 나더라고요. И ладно, хорошо, если все в хороших отношениях с друг другом, но когда это начинает становиться заметным, когда наступают трудности, то тогда система рушится. 음. 어쨌든 이곳에 모이신 분들은 성공이라는 목표가 같을 것이고요. 그리고 조금 활동을 해보셨기 때문에 성공이 행복한 일이고 성취할 가치가 있는 일은 맞지만 단연코 쉽지만 않다는 것도 많이 느끼고 계실 거예요. И я думаю, что здесь присутствующие люди, у всех есть цель, и цель добиться успеха также едина. Да, успех он приносит счастье, но не всегда этот путь является легким. 그런데요, 오늘 이렇게 생각하자고요. 저렇게 떠돌고 있는 정동필 총장이 빚을 잔뜩 지고 서른이란 나이에 시작했고 제품 사줄 사람도 아무도 없었는데 귀인을 잘 만나서 성공했네. 나도 정신 차리고 올바른 생각으로 꾸준히 해나가야겠다. 이 결론이 떨어지시면 제가 오늘 여기에 온 시간에 대한 보답은 받는 거예요. И если вы после моей лекции задумаетесь и подумаете о том, что даже вот такой Royal мастер Чонг Донг Пиль, который начал бизнес Atomy в 30 лет, имея большие долги, но встретил того самого партнера, начал строить систему. И если вы задумаетесь, переосмыслите и будете после сегодняшней лекции думать, мыслить в правильном направлении, то значит моя лекция была успешной.
결과론적으로, 저희 어머님은요, 지금 사실 신장 기능을 거의 잃으셨어요. 이제 혈액투석 직전 단계에 있으신데, 너무 감사한 거는요, 제가 성공했다는 사실을 저희 어머니가 정확히 인지를 하고 계시고, 어머니가 어디 가서 억지로 일을 하지 않으셔도 생활비며 병원비며 실제로 아무 문제가 없어요. 그러다 보니 어머니가 스트레스를 더 받지 않으시다 보니까 건강이 유지가 되고 있으세요. И 저는 이런 생각을 해요. 만약에 제가 이 도구를 만나서 성공하지 못하고 인생을 찌그리고 힘들게 살고 있었다면 더 좋은 환경이었어도 저희 어머니 건강은 더 안 좋아졌을 거라고 생각을 해요. И сейчас у моей мамы почти не функционируют почки, она получает диализ, но я очень благодарен за то, что сейчас моя мама понимает, что я добился успеха, ей не нужно работать на трудной работе, я обеспечиваю и финансы на проживание, и на лечение, она не получает стресс, заботится о своем здоровье. И я думаю так, что если бы я не встретил этот инструмент как Атоми, жил бы такой же тяжелой жизнью, то здоровье моей мамы было бы не таким хорошим на данный момент. 제가요, 지금 되게 다행이라고 생각하는 게요. 안 그래도 경험도 없고 부족한 내가 처음에 시작했을 때 집중하지 못했다면 지금 상황이 어땠을지를 생각하면은요, 정말 아찔해요. И сейчас я думаю о том, что как хорошо, Кстати, что я перемуха. тогда, услышав об атоме, увидел это видение и полностью погрузился в этот бизнес. Потому что если бы этого не произошло, даже боюсь представить, что было бы сейчас. 여기 계신 분들 있잖아요. 언제 집중해야 될 시기가 따로 있는 게 아니라 바로 지금이에요. 바로 지금 1년, 2년 완전히 몰입하시고 집중하시면은요, 모든 것들이 다 해결이 돼요. 그 씨앗들 속에서 모든 사람들이 나와주고 모든 사람들이 연결이 될 테니까요. 정말 있는 스폰서들과 성공자를 믿으셔가지고 이 일이에요. 지금 바로 돈이 안 되는 지금 이 순간에 최고의 집중을 해주셔야 돼요. И также вам желаю, чтобы сейчас вы сконцентрировались полностью на этом, потому что нет особого времени, когда нам это нужно сделать. Это время, оно сейчас. 1-2 года полностью сосредоточьтесь, и тогда все ваши проблемы в будущем решатся. Доверьтесь спонсору, лидеру, который также добивается успеха, идет вперед. 사실 제가 러시아어 통역이 처음이다 보니까 중국어나 몽골어보다 길게 통역이 될 거라고 생각을 못 했어요. 그래서 하고 싶은 말도 다 못하고 시간이 길어졌는데, 오늘 제 얘기는 밑도 끝도 없지만 시간 관계상 여기까지 좀 하도록 하겠습니다. И я провожу лекцию для русскоязычной аудитории сегодня впервые. До этого на китайском были или на других языках, и даже представить себе не мог, что на русском перевод звучит длиннее. Очень много хочу вам рассказать, но из-за времени я на этом закончу сегодняшнюю лекцию. 자, 정말로 모두가 집중하고 성공해서요, 어깨를 나란히 하고 전 세계 어디선가 마주치는 리더들이 되기를 바라면서 오늘 제 시간 마치도록 하겠습니다. 감사합니다. Я желаю, чтобы вы сосредоточились на самом главном, расправили ваши плечи, и чтобы мы с вами в будущем встречались по всему миру. Заканчиваю лекцию. Всем спасибо за внимание. Сегодня для нас было большой честью получить много полезной информации от Royal Master Чондокпилю. Искренне благодарим Royal Master Чондокпиль за то, что он нашел время и провел лекцию, наполненную вдохновением.
Выражаем глубокие признательность. Следующий семинар состоится в следующий понедельник. На этом мы завершаем Zoom-семинар. Благодарим вас всех за участие. 오늘 저희는 로얄 마스터 정동필님 통해 많은 유익한 정보를 얻을 수 있어 큰 영광과였습니다. 소중한 시간을 내어 열정과 용감을 가득 담아 강의를 진행해 주신 로얄 마스터 정도필님께 진심으로 감사드립니다. 네, 깊은 감사합니다. 감사의 말씀을 전합니다. 이상으로 줌 세미나를 마치겠습니다. 참여해 주신 분들 모든 분들께 감사드립니다. 다음 세미나는 다음 주 월요일에 진행될 예정입니다. 수고하셨습니다. 네, 수고하셨습니다. 수고하셨습니다. 총장님 수고하셨어요. 아, 네. 감사해요. 총장님 기로서 네.